Вообще не слышу никаких в обществе э, ни идей, ни э, предложений, ни э, концепций по промышленности. Почему? Потому что ну, как-то все заняты сельским хозяйством. Ну, вот один мой товарищ говорил, что в Украине самые главные две проблемы. Проблема номер один – это узость рынка. Угу. Вторая проблема – это украинское жлобство. А что такое узость рынка? Ну мы, что он мы к сожалению, мы к сожалению находимся э, на достаточно, в достаточно узком рынке. Угу. То есть он сейчас только приоткрывается, там европейский рынок, там какой-то еще рынок. Потому что смотри, например, зерно ты можешь продавать куда-то в рынок. Ну, к примеру. А вот, например, какие-то продукты переработки нет. И вот когда говорят, ну, там, а, например, вот самая большая здесь история и проблема, это м, переработка крахмалосодержащих. Угу. Давайте так. Это пшеница, кукуруза и так далее и тому подобное. Потому что на самом деле очень сложно. Придумать, на что это перерабатывать. Здесь множество есть переработок. Но вот до последнего времени спирт, переработка на спирт была монополия государства. Точка. Закончили, да? Угу. То есть крахмал монополизировал Петя Порошенко здесь. Ну, взяв какой-то старый верхнедепровский комбинат, выкупил мальтозную патоку. И как бы ну, заходить в такой рынок, где есть один монополист, всегда очень тяжело. А европейский рынок для нас был закрыт. Дальше. Производить, производить яйца. Был огромный бахматюк, который это скупил, который, я уверен, получал какие-то дотации которые там проводились как-то там только с определенного объема и только тому, что это. Понятно, да? Был курятник у нас, этот, как его, Косюк, или есть, да? Есть. Которому платили там от 100 до 200 миллионов долларов в год дотаций на то, чтобы он бедолага развивался. Кто еще мог выращивать этих курей? которым дотация была не положена. Была положена только вот такому, большому. Некоторые продукты, например, нельзя продать за рубеж. Ну, потому что там до последнего времени у нас была, например, там, делаешь ты кукурузную крупку, да, в Евросоюз 176 евро пошлина. Не можешь туда продать. Ну, должен продавать куда-то. И в этом есть сложности. И сегодня там ну, ну, молодцы вот это сегодня в сельском хозяйстве, там министр, да, пытается что-то сделать. Реально. Ну, там, то убрать, квоты какие-то убрали, что-то еще убрали, потому что они говорят, ну как, вы же квоты не выполняли? А как же можно выполнять эти квоты, если ты не знаешь, в следующем году их дадут или не дадут? И какие они будут? Ну, вот да. ты же не можешь построить переработку какую-то. Вот в этом году есть квота. А в следующем году ее отменили, что ты дальше делаешь? Ну, твоя переработка никому не нужна. Ну да. Поэтому нам надо сегодня, ну, смотрите, с украинским жилобством мы, ну, долго еще будем жить, и это нормально. Но ну, надо этот... хотя бы убрать узость рынка. Ну, как этот, в, знаешь, в Ирландии, один раз в Ирландии у полицейского там спрашивают. Ну вот зачем вы? Вот приехал человек из ЦРУ, вы его обезьяной назвали, он говорит, я ирландец, это часть нашей культуры, расизм. Вот, Нет, ну, что... смотри, вот в каждой шутке есть доля шутки, да. да? Но с узостью рынка нам надо точно что-то делать. То есть, ну, это... может быть, не было бы счастья, да несчастье поможет то все-таки мы станем частью большого европейского рынка. И тогда здесь все будет развиваться. Ну, на самом деле, многие так расценивают эту войну. Если как... у нас просто уйдут эти дотации, и мы станем частью большого европейского рынка. Ну да, но тут же вопрос не, не, не в дотациях, вопрос еще. Вопрос в дотациях очень-очень важный. Не должно быть дотаций. Это да. Никому. Да, я согласен. Но есть еще А международное... дотации должны быть, быть бедным деньгами. Да. Но есть еще международное разделение труда. Ну, то есть, есть много э, перерабатывающих и э, продукта, производящих предприятий в Европе той же, которые требуют сырья. Вот ну, мы, я, ну, мы тут и нашлись Юра, как производитель нет, сырья. Нет, Юра, это не так. И это неправда. Потому что, смотри, на самом деле наше сырье в основном ехало в Азию и Арабию. Оно, оно ехало частично в Италию и Испанию, но это не был самый большой поток. Ну, смотри, ну, если не будет, например, никаких дотаций и преференций... Украина может производить огромное количество яйца. Это уже переработка, да? Да. Украина может производить там, ну, не знаю, огромное количество спирта. Но если я... будет, куда его да. продавать. Да. И, ну, государство уже, слава богу, не является монополистом. Но они сделали какую-то полумеру такую, что ты для этого должен купить старый, захламленный, убитый спиртзавод, чтобы у тебя якобы была лицензия. Почему? То есть этот завод надо просто ну, уничтожить. Ну да. Он энергонеэффективный, качество отвратительное и так далее и тому подобное. В принципе, этот завод надо поломать полностью и построить другой.